Вітаю вас, ефір телеканалу Миколая, продовжує програма «Контраргумент постскриптом. І е, сьогодні ми будемо продовжувати е, говорити про потенційних корупціонерів в Миколаївській міській раді. А сьогодні гості студії Олександр Курченко, депутат Миколаївської міської ради і Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Доброго дня! Вітаю вас у нашій студії. Панове, ну я пропоную, можливо, хтось з глядачів, які зараз увікнули телевізор, не знають або не чули вчорашню програму, не знають теми. Я пропоную трохи нагадати, про що ми вчора говорили: в чому конфлікт, що трапилось в міськраді, і ну, ваша оцінка того, що зараз відбувається. Будь ласка, мабуть. Давай Александр, вы почнете, я как коррупционная Ну, конфликт интересов, такая норма закона про запобегание коррупции. И ну, я считаю, что его, этого конфликта как бы не существует в данный момент. Но пришел запрос на имя городского головы, от городского прокурора дать список депутатов, которые уведомляли или не уведомляли аппарат совета о ну, о конфликте интересов. И этот список насчитывает 79 фамилий. Ну, вообще-то у меня сразу возник вопрос, почему не все депутаты? Ну, да, действительно, почему не все депутаты? Ну, какой-то вот избирательный подход, ну, и то, о чем я вчера говорил, что избирательный подход к соблюдению закона, вообще присущ нашим правоохранительным органам. Здесь не только прокуратура, здесь и разные другие правоохранители. Роман, ну, собственно, наверное, стоит объяснить, что такое, что есть конфликт интересов. И что это за закон, на который, ну, вроде как, ссылается прокуратура? Ну, есть закон в Украине про засады, засады за побегание против дей коррупции в Украине. Да? И, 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 визначає те чи інше поняття. Так, як конфлікт інтересів ми вчора говорили, що це конфлікт між власними мановими і нема інтересами особи публічного права, які виникають в процесі здійснення ним своїх повноважень, які можуть впливати на те чи інше прийняття рішення. Ось і все. Ось є поняття конфлікту інтересів. Наскільки наскільки я розумію, що в листі, за яким ми зараз говоримо, ніхто не вірить, не констатує факт наявного чи ненаявного. Це запит, в якому прохання виставляється повідомити, чи були факти повідомлення про конфлікт, чи не було таких фактів. Ну, дивіться, якщо, ну, наприклад, директор зоопарку. Голосує за виділення додаткових грошей на утримання зоопарку. Ну, власне, це державна структура або комунальна власність, Коман. де я не комунальна власність. Це конфлікт інтересів. Давайте, ну, так за, давайте зараз з вами ще раз: от, ось просто зачитаємо. Конфлікт інтересів це суперечність між особистими майновими і немайновими інтересами, особами чи близьких її осіб та службовими повноваженнями, наявність якої може вплинути на об'єктивність та неопередження сприйняття рішень. Якщо директор зоопарку, будучи депутатом міської ради, голосує щодо виділення тих чи інших майнових коштів зоопарку, то ми не можемо говорити що тут є особистий майновий інтерес. Він же не голосує за те, що, щоб йому там квартиру відремонтували. Ну, тим не менш, він також у списку тих, кого, хто потенційно може за рішення особу 에... стати. Давайте скажемо так, що відповідно законі про тоді корупції є перелік осіб, які є особами публічного права і які е, працюють в наявному корупційному ризику. Це всі державні службовці, це всі е, депутати органів місцевого самоврядування, це президент, це прем'єр-міністр, це міністр. Це працівники правоохоронника, це нотаріуси. Всі ці особи, при здійсненні повноважень, вони знаходяться в групі корупційного ризику. І тому законодавство передбачає, що ці особи при призначених повноважень повинні діяти в межах і спосіб визначених законом. Лише особи публічного права є суб'єктами можливих корупційних правопорушень. Наскільки сьогодні, взагалі, у законодавстві прописані чітко. Або так, щоб ну, було зрозуміло абсолютно всім, наскільки чітко прописані всі ці е, норми. Ми ж знаємо, що ну, згідно відповідно цього закону, за вуха можна притягнути за корупцію будь-кого. Або е, коли можна очікувати е, досконалого законодавства, ви ж ідеаліст, ну ми Вчора всі говоримо. знаємо, що в нас в другій декаді квітня вступає оновлене корупційне законодавство, в селі буде більш розширене поняття і більш чітко прописані деякі процедури. Але я, в принципі, не розумію, чому у вас є таке заключення, що будь-кого, завуха і так далі. будь за завуха можна притягнути лише при наявній. Наявному адміністративному правопорушенню і наявному складу адміністративного порушення, за що я вчора говорив, це наявність об'єктивної сторони об'єкта, суб'єктивної сторони суб'єкта. Якщо складу нема, то ставити мови про те, що притягнути тим паче, що притягає до відповідальності, у нас виключно суд. І лише суд в повноваженнях відноситься до рішення, визнати особу винною чи невинною в тому чи іншому правопорушенні. В оновленому законодавстві прописані О, ця тема, про яку ми сьогодні ну, говорять. Якийсь... Це, це а, така міжнародна категорія антикорупційного законодавства, і можливо за те, що у нас дуже великий час антикорупційного законодавства не було в цієї категорії. Можливо, у нас немає такої культури використання цього закону, правової культури використання. Але в принципі, ну я як державний службовець бачу, що ось державний службов це не кожен рік проходять там декларування, доходів перевірки. Наразі у нас здійснюється згідно плану перевірки відповідно до закону про очищення влади, і це все перевіряється і проблеми немає. Ну можливо, це більш таки що резонанс, тому що депутати вперше стикнулися. З тим питанням, що можливе проведення перевірки, можливе там дослідження якоїсь там ситуації. Але ж ну, наскільки я розумію, сьогодні мова не йде про звинувачення, мова сьогодні йде про те, що орган, який повнува... до повноважень відносяться питання протидії боротьби з корупцією, просить його переформувати про наявні чи наявні певні факти. І все. Ну, ви кажете, культури немає. А що треба, щоб вона була? Від кого це залежить? Правове виховання да. і від нас з вами також. Тому що приймаючи участь у ми повинні виховувати всіх наших громадян, тому що норму закону вони є, і вони повинні забезпечити виконання перед усім нами самими, а не чекати, що хтось за нас буде виконувати. А особи публічного права. Як особи, які повинні, їхня поведінка повинна відповідати очікуванням суспільства, да? публічної особи, вони повинні маємо, більш ретельно дивитися на законодавство, більш гатенше пам'ятати і виконувати. Олександр, от таку сколько літ ви депутат? Ну, уже с 2006 года, это уже 8 лет. Неужели за все это время э, Горсовет никогда не принимал каких-то вот таких решений, которые можно было бы назвать э, коррупционными? И, в принципе, э, смотрите, ну да, давайте ответим на этот вопрос конечно же принимал такие решения и, и, и на моей памяти реакция, да? реакция на моей памяти да? я, наверное, был единственным депутатом, который подавал в суд на для того, чтобы отменить решение городского совета. Ну, тогда шла речь о том о строительстве на парковке перед центральным рынком вот этого подзем, ну, подземного перехода и вот этого украшающего в кавычках здания торгового центра. Сейчас мы видим, что у нас происходит на проспекте не хочу говорить уже название это морально устаревшее, на проспекте, и какие там постоянные пробки, негде поставить машины, и совсем, ну, считаю, хуже стал выглядеть наш город из-за этого здания. Я подавал в суд на решение университета. Ну, это такой, как бы, самый громкий пример. Много раз я выступал на сессиях, когда не соглашался с теми проектами решения, которые выносились. И я вам скажу уже по своему опыту, по, ну как бы по наблюдениям, да, примерно у нас порядка 20-25 депутатов в зале горсовета, которые голосуют ну, по совести, я бы так сказал, без нарушений закона и интересов городской громады. Ну, вот вы действительно считаете, что они вот именно свободны в своих решениях, они независимы от каких-то партийных... Ну, образов? знаете, как жить в обществе и быть свободным от общества вообще невозможно, но ну, много можно перечислять этих разных конкретных примеров. Ну, когда депутаты, допустим, голосовали даже из этой нашей бывшей правящей партии, голосовали не так, как их большинство. Есть и такие примеры много, когда вот голосовали в ущерб интересам громады, и кто был за, кто был против, я видел, кто был инициатором, я видел. Например, самый простой, у нас распространенный в городе пример, на первом этаже выкупается квартира, и там строят магазин. И когда разрабатывалось положение о том, как, ну, стоит ли согласовывать это с соседями по этой квартире сверху, снизу, то Сессия приняла решение, что не нужно согласовывать с жителями, потому что, как выступал, уже не помню, кто из депутатов, если мы будем с жителями согласовывать, то мы никогда не, при, не примем такое решение, не передадим там под магазин эту квартиру. Ну, переборудуйте, жилого в нежилую. Ну, а я, например, считаю, это что... Это же противоречит, да? Ну, я не знаю, какой это? букве закона это противоречит, но духу закона это точно противоречит распротиворечить интересам жителей, которые ну, живут рядом. Да, да, даже врушаются. ситуация вот с этим пентхаусом, над пионером. Тоже пентхаус, пионером. Я считаю, что люди, которые живут, и они должны определять, что будет у них в том месте, где они проводят свое время, ну, досуг там, где место проживания. Нужен там магазин или не нужен там магазин. В первую очередь это люди должны определять. Ну хорошо, это вот это э, ваша реакция как депутата на проявление беззакония какого-то в Горсовете. а э, реакция прокуратуры на подобные э, дела была? Да, не, не замечал Или... я никакой особой реакции прокуратуры по э, разным вопросам. Вот. А Что касается вот этого вот конфликта интересов, ну хорошая вроде бы норма, она там против, как запобегая да, коррупции, предотвращает, должна предотвращать коррупцию. И, ну, как вот Роман Иванович сказал, что у нас нет такой культуры, да, применения этого закона у депутатов. Но у нас есть другая культура и практика, я бы сказал, что с помощью законов э, берут и могут э, воздействовать на любого депутата и ну, как-то влиять на него. Потому что оно настолько, ну, на мой взгляд, размыто описано, что майновые и на майновые интересы. Ну что это такое? И я уже читал новую редакцию закона, там более широко написано, что тут и деяльность, и бездеяльность может быть признана, ну вот этим конфликтом интересов. И непонятно, что депутат проголосовал за какой-то вопрос, значит Не конфликт прав. интересов. Не проголосовал? Не проголосовал, Не прав. тоже может быть неправ. Я же приводил вот вчера самый простой пример: если у меня есть недвижимость. Под этой недвижимостью нужно проголосовать и э, оформить аренду земли и платить в городской бюджет землю, ну, плату за аренду земли. И если депутат проголосовал, значит, у него есть конфликт интересов. Это вот на примере вчера назвал фамилию депутатов, в котором было предъявлено такие вот, э, как они называют, протоколы о коррупции. А если бы он не проголосовал, тогда он избегает оплаты за аренду земли. И тоже ему можно предъявить протокол о коррупции, потому что он экономит свои собственные средства и не, по, не дает э, поступления в бюджет города. Ну, собственно, да, такое несовершенство законодательства дает возможности прокуратуре, в том числе, злоупотреблять. Ну, я бы не, не сказал, Почти? что это несовершенство законодательства. Просто у нас э, действительно что есть такая практика, этим законами вот, крутить. Закон, как дышит. Когда тут так и вышло. И, так он, он еще улыбается. Ну, ну, действительно, это так. И вчера mm -hmm. вот, э, выступал Юрий Юрьевич Кузовлев. Еще могу напомнить такую поговорку, что в Украине вот сколько три юриста, значит три мнения. Четыре юриста будет четыре мнения. Вот сколько юристов, столько мнений. Поэтому здесь сложно найти какой-то, подвести все это под общий знаменатель. Единственное, со временем, возможно, прокуратура будет... Соблюдать действительно дух закона, а не букву закона. И не придираться по формальным каким-то там признакам. Подал поведомление, не подал поведомление. Вот если бы подал, тогда тебе вопросов нет. А не подал, значит, ты уже коррупционер. Смотрите, чтобы так чуть-чуть разрядить обстановку, это серьезная беседа. Я предлагаю посмотреть видеоматериал. Он, понятное дело, шуточный. Но тем не менее, как бы демонстрирует да, то, что сейчас происходит в Грусовете. Пожалуйста. Команда, собравшись на сходку, как вели обычай джентльменов удачи, вынесла решение послать тебе черную метку. Черную метку, черную метку мне. Черная метка, чертова метка. Нет! Ну получили, ну, своего рода 79 депутатов получили вот такие вот черные метки. Ну, назовем это так. А если моделировать ситуацию, ну вот, а вдруг у Полея получится, то что дальше? Что получится? Довести все это до логического завершения, да, довести до суда, и суд вынесет какие-то решения, которые, ну, там, уберут депутатов, заберут мандаты. Что вот как? вот интересно ваши действия при этом, каковы будут? Ну, знаете, как, когда чувствуешь свою ну, правоту, как-то я абсолютно спокоен ну, по поводу вот этих всех голосований, в которых я голосовал. Всегда голосовал так, как ну, подсказывала совесть. Ну, смотрите. В общем-то, скандал на пустом месте, по сути, да. Ну, интересно другое, что э, какого-то вот особого общественного резонанса при этом нет. У меня такое впечатление, что большинство людей просто, ну, как-то так вот похихикивают, да, над этой ситуацией. И э, они похихикивают не над депутатами, а в данном случае над прокуратурой и над э, городской властью. Почему нет общественного резонанса, как вы считаете? Почему вот как-то как как вот люди ну, не реагируют, может быть, должным образом или реагируют абсолютно нормально? Ну, я думаю, людям гораздо более интересна стоимость цены сахара или там, курса валют, чем какой-то конфликт между депутатами, которых большинство считает там, всех коррупционерами, и прокуратурой, которая тоже, которая тоже, я думаю, граждане невысокого мнения. И на самом деле у нас люди, в общем-то, путают областную государственную администрацию и исполком городского совета, и исполком городского совета и сам городской совет, сессии и заседания исполкома, сессии горсовета, заседания исполкома. Люди во всем этом в большинстве своем не разбираются. И оно, в общем-то, я думаю, не особо интересно. Вот. Ну, а ваше мнение? вот почему именно сейчас? Ну, сейчас я вчера четко там это обозначил, что потому что на мой взгляд заш... ну, сейчас идет приближается реорганизация этой прокуратуры, и они у них, насколько я знаю, там сейчас обрезали им полномочия, и они доказывают таким образом свою нужность, незаменимость и, как бы сказать, результативность ну смотрите я вот э, не знаю я наверное ну, в некоторой степени не соглашусь с этим мнением смотрите если э, предчувствуя ну, какие-то кадровые перестановки да, человек э, человек инициирует настолько серьезное общем-то и резонансное дело э, почему то так, в таком случае как сказал вчера юрий кузовлев э, настолько безграмотно составлен документ человек не может не предполагать, что в городском свете есть люди грамотные, которые дадут ход этому делу дальше и выше. И, в общем-то, вся эта безграмотность, она всплывет. А зачем нужен человек настолько глупый или ну, не умеющий оперировать законом, в, в таком случае на этом месте занимать эту должность? Как бы, ну, ну это мое мнение. Вы не согласны с этим? Ну, каждый человек он стремится достичь уровня своей некомпетентности. Возможно, это произошло. Но мне кажется, что наши многие руководители, ну, в разных абсолютно ведомствах, организациях, они вот как-то, как-то Мугерсовано было, да, далеки не от народа, но оторвались от земли и не думаю, что их может кто-то критиковать, как-то ну, критически относиться к их э, действиям, работе, оспаривать правильность их э, действий. Ну, по всей вероятности, это просто какой-то... Э, ну, даже сложно мне вот представить себя на месте прокурора. Я бы никогда не пошел бы на эту работу там. Ну, нет у меня не соответствующего образования и желания, наверное, характер у меня другой. Наверное, это сложная работа. Поэтому мне тяжело говорить о том, чем руководствовался Юрий Владимирович, да? Васильевич, Васильевич, Васильевич. да? Чем он руководствовался? Ну, это всего лишь мои предположения, что хочет показать свою такую эффективность. Роман Иван Иванович, а вот ваше мнение по поводу вот этого документа и того, что э, говорил Юрий Кузовлев. Ну, я думаю, наверное, нужно этот вопрос адресовать другому чиновнику. Да? На мой взгляд, мотивируя эту ситуацию тем, что у нас общество требует бороться с коррупцией, да, и как бы это и обязательство Украины перед Европейским Союзом, и, наверное, то, что практика там, пятилетней давности еще говорила о то, том, что в основном под мониторинг попадали в основном э, только государственные служащие, а в законодательстве в сегодняшнем предусмотрен довольно-таки широкий круг людей публичного права, наверное, просто... Э, Исторически подходит время того, что действительно весь круг лист перечисленный законы, он будет систематически мониториться, так как это делается в Европе, так как это делается в Америке, для того, чтобы все люди и публичное право знали о том, что не только они должны выполнять, а то, что и проводятся проверки выполнения законодательства. Я думаю, что в будущем, если мы будем выполнять свои обещания да, перед народом, бороться с коррупцией, то мы должны обеспечивать действительно жесткий контроль. Ну, возвращаясь к депутатам и говоря о жестком контроле, в общем, мы вышли на улицу сегодня, потратили 20 минут времени, просто вот у всех проходящих мимо мы спрашивали, существуют ли честные депутаты. Давайте посмотрим, что нам ответили люди. Как вы чи есть честные депутаты? Бывают такие. Иногда, но очень мало. Нет. нет Это не не бывает. бывает. Не бывает. Нет. Считаю, что нет. Ух, в своей жизни я еще ни одного не видела честного. Ни одного. Выбираем. Они приходят, все нам, нас спросят, проголосовать, все такое. А от них толку никакого. Вы понимаете, дело в том, что вот я не знаю, есть ли жизнь на Марсе. Может, она там и есть. То есть я не могу однозначно сказать, что ее там нет. Также аналогично, может быть, есть честные депутаты. Ну, я их не видела, но они, в принципе, может, они есть, спрятались где-то там. Нет. нет. Они все нечестные. 10% от 100%. Как Як вы не бывает, ну як вы А в основном, наверное, у каждого есть двойное дно, как у чемодана. На жаль. У каждого свой интерес. Ну, вряд ли, если честно. А может ли быть жесткий общественный контроль за деятельностью депутата в таком случае, в принципе, и э, тема такая, вот, которую мы сегодня, вчера и сегодня поднимаем, она как бы, ну, исчезнет сама по себе? я отвечу да. Да, конечно. я посмотрел. Этот сюжет, мне вот интересно, такие вопросы людям надо задавать в спарке, наверное, с другим еще вопросом. Много ли вы знаете <с депутатов, кого вы знаете и так далее. Я вот уже говорил, моя субъективная оценка, ну вот она подтверждена многолетними уже наблюдениями, что порядка 20% депутаты честные. Ну я знаю всех депутатов, да, я вижу решения, какие они принимают, какие голосования. Я не один раз выступал перед избирателями и говорил, вы выбираете депутатов. Пожалуйста, есть только один единственный способ проверить, честный он или нечестный, или нужен он вам или не нужен, голосовать или не голосовать. Это посмотреть вопросы, за которые он голосовал, и как он за них голосовал. Все, это просто критерии оценки работы депутата. Смотрим, не то, что там повышение тарифов или еще что-то, это вообще исполком принимает такие решения. Например, берем о строительстве бензозаправки где-то возле жилого дома. Как проголосовал тот или иной депутат. Все, по вот этому голосованию будет понятно. Или отведение э, там, земли для строительства порта, там, тоже в непосредственной близости к жилому массиву. Или продажа этой земли. Или продажа земли по каким ценам. У нас же продавалась земля, городским советом. Извините меня, квадратный метр дешевле, чем квадратный метр какого-то самого несчастного линолеума. А земля ее больше не выпускается. Вот это городская земля, это то, чем наполняется городской бюджет. Вот поэтому нужно определять. И для того, чтобы человек такое говорил, он сначала должен ответить, кого он знает из депутатов, мониторил ли он работу депутатов. все. кстати, вот, в частности, по продаже земли я говорю, всегда голосовал против, если считал, что недостаточное поступление не в городской бюджет. Ну и результатом общественного контроля есть результат нашего с вами голосования. Да? Я считаю, на что... На выборах. Я на выборах, считаю, да. что, есть, в на наверное... выборах общественность дает свою Ильи карт Бланш, і є тому тому, ліному кандидату голосує за нього ілі проти нього. Ну у нас ходить на вибори от у місцеві ради, от на прошлі вибори в місцеві ради і і городкового голови. Е-е, э, 30% прийшло осталим без различных. А Я вважаю, я вважаю вважно, що відповідальність повинна бути. Ми дозволи. Я вважаю, що мають бути ще. Я вважаю, що депутати мають бути більш відкритими, публічними, приходити не лише на сесії, а й до нашої студії. Побачимось Дякую. в інших програмах. На все добре. Дякую за те, що завітала до студії. До Дякую за відповідь.